родной культуре и будучи творческим человеком, я поняла, что если я не могу сама ездить в Чувашию к своим родственникам, да, плясать и петь, там, да, вот, быть в среде своей культуры, то я решила именно здесь, в Санкт-Петербурге, собрать именно своих земляков. Кто может быть участником телей? Люди, которые любят, знают, хотят знать свой язык и культуру. Люди, которые находятся на одной волне. Иначе быть не может. Концерт очень вдохновляющий, объединяющий. Очень даже было очень даже хорошо. Концерт вообще молодцы. Девчонки, мальчишки и зрители. Было объединение артистов и зрителей. Было очень хорошо. Молодцы. Мы долго думали, как назвать наш коллектив, но пришли к единому мнению «телей». Это в переводе на русский язык означает «счастье». Пришли к единому мнению назвать именно счастьем, потому что, встречаясь мы поняли, что насколько мы счастливы быть в своей культуре, среди земляков, быть вместе, вместе творить, вместе встречаться и развиваться, познавать свою культуру, ведь мы тоже не все знаем. Именно познавать и как продолжители чувашского народа нам очень нравится, и мы очень счастливы в этом коллективе, поэтому это счастье слово и зародилось. Старшая дочь сегодня участвовала в нашем концерте, она участница детского ансамбля «Азамат». Сыну еще 6 лет, но он иногда на наших концертах тоже бывает, по крайней мере, хотя бы надев на себя чувашские наряды, он примеряется пока только. И уже научился, выучил именно наш припев, который мы сегодня исполняли песню. На свой лад, конечно, еще, но тем не менее, вот потихонечку он выливается. У нас в коллективе несколько костюмов. Вы как заметили, в этом концерте мы максимально постарались показать разные костюмы. Первый у нас даже было дефиле, очень старинный костюм. Где-то мы, конечно, собирали у родственников в своей деревне. Мы же, кто вырос в поселке, кто в деревне, бабушек, дедушек привезли вот такие костюмы. Сейчас мы сегодня выступали еще в свадебных костюмах. Вот это вот он считается свадебный костюм с монетами. Вообще эти костюмы вот с монетами одевали, конечно, женщины, вот, это богатство, показывало богатство семьи.